Ребят, это наш новый формат, называется он, короче говоря, робот-пылесос. В первом сезоне у нас будет, пожалуйста, монтажер, запикай. В первом сезоне у нас будет... Во втором сезоне у нас будет... В третьем сезоне у нас будет... В четвертом я пока не придумал. И желаю всем приятного просмотра. И, кстати, это первая серия первого сезона. Если вам нравится этот новый формат, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем желаю приятного просмотра. Пойду проверю, что там делает Кожаный. Как я вижу, Кожаный опять куда-то собрался. Так, прослежу за ним. Куда он наряженный такой идет? На бал собрался? Чё пялишься, Кожаный? Небось опять сейчас дверь закроет. А, угадал, ты им хотел отомстить за крошки. Блин, чё ты такой быстрый? За тобой угнаться не получится. Поехали. Он у нас так все марафоны среди пылесосов выиграет с такой-то скоростью, этот Кожаный. Зачем он эти ботинки надевает? Лучше тряпки надевал, чтобы за собой крошки подметать. То, что яичницу сегодня на пол уронил. И как я там... ой, и куртку носит. Вообще, что, у него предохранителей нету? Зачем он кнопки тыкает все время-то на моем прадедушке? Что он ему сделал? Опять кнопки тыкает на моем бедном прадедушке. Бабушка, все, меня ждут приключения. Я еду в мир. Пока, пока, пока. Прадедушка, пока. Пока, сестра, я ухожу в далекое путешествие за моря и океаны. Пока. Ай. Пока, родной. Холодильник. Пока. Я больше не увидимся. Ах ты нельзя, я тоже на это надеюсь. Ёкнул ковер, отстань от меня. Тетя Бакалея. До свидания. До свидания. До свидания. Прабабушка, микробабушка. Пока. Пока. Правнук, пока. Да ё-моё, надоел-то стул.